Тора в мастерской. Ларс Клинтинг. Сегодня Кастор решил кое-что смастерить. Смотри, какая у Кастора мастерская. Большой стул у окна – это верстак. Он очень старый, его смастерил дедушка Кастора. А зеленую табуреточку бобер сделал сам. Вообще-то в мастерской всегда беспорядок. Вечно тут ничего не найдешь. Интересно, что ищет Кастер на этот раз? Наконец-то Кастор искал чертеж. Теперь можно приниматься за работу. Сначала Кастор внимательно изучает чертеж, чтобы нигде не ошибиться. Затем достает угольник и складной метр. Кастор измеряет дощечки и ставит отметки там, где нужно пилить и сверлить. Чтобы линии были ровными, он использует угольник. Потом Кастор достает ножовку и распиливает доски по отметкам, которые он начертил. А теперь пришло время для лобзика. Лобзиком можно выпиливать круглые линии. Сейчас Кастор просверлит в дощечке большие отверстия. Он достает коловорот и вставляет в него довольно большое сверло. Чтобы сверлить было удобнее, Кастор забирается на табуреточку. Ну а теперь надо просверлить маленькие дырочки. Кастор берет ручную дрель и вставляет в нее небольшое сверло. Когда сверлишь маленькие дырочки, табуретка тоже не помешает. Все детали надо хорошенько почистить и отполировать, иначе можно занозить лапу. Поэтому Кастор достает напильник и наждачную бумагу, которой он оборачивает деревянный брусок. Сначала Кастор зашкуривает наждачной бумагой углы и края, затем натирает все детали, чтобы они были гладкими и красивыми. Пришло время соединить все части между собой. Кастор берет отвертку и коробку с шурупами. Шурупы в самый раз подходят для маленьких дырочек, которые Кастор просверлил по бокам. У Кастора наготове молоток и коробка с гвоздями. Ой-ой-ой, гвоздь почему-то согнулся. Пришлось Кастору искать клещи. Изогнутый гвоздь удалось выдернуть, чтобы забить новый. Осталось совсем чуть-чуть. Теперь Кастору понадобится киянка и клей. Пора приделать последнюю деталь. Она как по маслу входит в большие отверстия, которые Кастор просверлил в самом начале. Вот что понадобилось Кастору для работы: ножовка, напильник, лобзик, наждачная бумага, шурупы, клещи, гвозди, молоток, отвертка, угольник, клей, сверла, киянка, коловорот, ручная дрель и складной метр. Кастор собрал свое хозяйство и сложил в новый ящик для инструментов. Чертеж ящика для инструментов от Кастора. Конец.